Всем привет, вы на канале Вера и все. Сегодня я буду играть в игру Коты-воители. У нас сейчас, кстати, третья часть. Так, сейчас мы входим в редактор, и вас там будет ждать небольшой сюрприз. Ну, а пока мой редактор загружается, вы не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Ведь скоро, если вы будете поддерживать меня и ставить лайки, то тогда скоро мы выложим аж третью серию. Ну а сейчас я чувствую, что редактор загрузился. Ну, вы думаете, это не я? Но на самом деле это я. Я просто поменяла себе скин, ведь сегодня будет видео, я его так назову, «Выживание на ферме». Здесь, кстати, можно загрузить кота, вот так вот подтвердить, и вот так вот можно менять на любой скин. Понятно? Вот теперь. Но сегодня мы будем играть, то есть за вот этого котика, черненького. Так, а сейчас мы ищем ферму. А, вот она, наконец-то. И входим. Ну что ж, предлагаю начать наше выживание с осмотра. Думаю, много времени не понадобится, потому что, ну, помните, это же в первой серии было. Мы на этой ферме были в первой серии. Так, котик, привет, ты милашка. Так можно сказать. Но на самом деле сегодня мы будем не просто тут веселиться, а заодно еще и побегаем немного по разным местам тут. Хочу попробовать подняться наверх. Так, вот так. Интересно, с помощью этих коробок это можно сделать? Скорее всего, да. Поэтому попробуем пропаркурить. Готово. Здесь такая красота. Очень красивый амбар. Мне он нравится. Ну что ж, сейчас я хочу найти небольшое местечко, чтобы отдохнуть. Вот она. Предлагаю немного полежать и передохнуть. Хоть я только что из-за швабры грунт перепутала. Хотя и только что сошла в игру, то у меня все еще устали лапки, потому что мы сейчас все осматривали. Так, я полежала и теперь готова отправляться дальше. Так, спустились. Сейчас хочу немного поменьше темп сделать. Пройдемся, побежали. Все, самый мощный. Так, какие же красивые здесь поля. Какая красотища. Так, предлагаю бежать дальше. Так, я хочу сейчас вам показать племя ветра. Здесь оно рядом. Территория племени ветра. Здесь мы находимся. А здесь еще есть лагерь племени ветра. Вот он. Здесь также можно отдохнуть. Тут такие уютные пещерки. О, стоп, котик. Ты куда? А, вот ты где. Ты очень красиво выглядишь. Но мы не будем не терять ни минутки. И продолжим изучение этих пещерок. Вау, она такая уютная. Но я, пожалуй, хочу побежать дальше. Исследовать. Так, я думаю, сейчас можно вернуться на ферму и поселиться в амбаре. А, кстати, я знаю, что это за флажок. Помните? Первая серия. Этот каньон. Думаю, в следующей серии, в четвертой, я отправлюсь с новым моим другом, который будет первый раз на канале, в этот каньон, изучать его получше. Но сейчас я хочу немного отдохнуть на сене. Вот так вот полежать. Хорошо. Ух ты, смотрите, ко мне котик решил забраться. Милота. Ну ладно. Думаю, хватит спать. Так, стоп, я же не сплю, я же лежу. Встаем и бежим. Только я не понимаю, зачем я бегу и куда я бегу. Пожалуй, хочу забраться вот в эту тележку. Она классная. А с помощью тележки мы забрались опять на эти грядки. Сейчас хочу перепрыгнуть и продолжить искать что-нибудь рядом интересное. Стоп, это же норки мышек? Да-да, тех самых. Думаю, эти листики можно съесть.
думаю, точно, эти листья можно есть. Так, хоп. Эй, их нельзя съесть. Пожалуй, я их брошу. Жалко, конечно, что я их не могу съесть. Ну, надо поискать здесь еды. Какую-нибудь травку для котов. Ну, где же? Да, что-то не везет нам сегодня с перекусом. А за нами эта киска, кстати, увязалась. Эх, где мне взять поесть? Я думаю, мой котик уже проголодался. Но в этих кустах никакой травы нету. Знаете, здесь такая красота. Эта игра довольно-таки живописная. А сейчас я хочу побежать на вот этот склон и посмотреть на солнышко. Если ублизить, будет не супер. Думаю, нужно сесть. Ну, из-за этой травы красота, как будто кто-то таится. Ладно, сядем и посидим. Красотища. Ну, а мне пора отправляться дальше. Так, куда же я бегу? Вот сюда. Побежал. И прибежали. Предлагаю отдохнуть и закрыть одну дверцу сарая. Вторую, пожалуй, оставлю открытой, чтобы задувал ветерок. И мы тут не запарились. Так, а сейчас я хочу найти себе уютненькое местечко. Ой, я свалилась. Ну ничего, сейчас попробую еще раз подняться. Да, вот все. Поднялась. Так, бежим вот так. Нет, на этой коробке неудобно как-то. Так, что если... Может, сюда? Да, паркурим. Вот так. Все. Мы забрались. Эх, какая же здесь красота. Свет от ламп так красиво преломляется красными и желтыми оттенками в окне. Красотища. Ну, а кстати, сегодня 14 мая у моего канала день рождения. Поэтому всем пока и до скорых встреч!